먼저 오늘 주제와 관련된 말씀을 함께 읽겠습니다. Прочитаем для начала Слово Божье, связанное с сегодняшней темой. 신명기 6장 4절 말씀입니다. Второзаконие 6, 4. Слушай, Израиль, Господь Бог наш, Господь един есть. Аминь. 예레미야 10장 10절 말씀입니다. Иеремия 10, 10. А Господь Бог есть истина, Он есть Бог живый и Царь вечный. От гнева Его дрожит земля, и народы не могут выдержать негодования Его. Аминь. 요한복음 17장 3절 말씀입니다. Иоанна 17, 3. «Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя единого, истинного Бога, посланного Тобою, Иисуса Христа». Аминь. 아멘. 고린도전서 8장 4절 말씀입니다. 1 Коринфянам 8, 4. «Итак, об употреблении в пищу идоложертвенного мы знаем, что идол в мире – ничто, и что нет иного Бога, кроме единого». Аминь. 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에게 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми нами. 아멘. Аминь. 우리는 소리문답 1을 통하여서 사람의 제일 되는 목적에 대하여서 살펴보았습니다. Итак, мы прошли по малому катехизису первый вопрос-ответ о наипервейшей цели человека. 그리고 소요리문답 2부터 3을 통하여서 성경에 대하여서 살펴보았습니다. И через второй и третий вопрос-ответы мы узнали о Библии. 그리고 소요리문답 4부터는 하나님에 대하여 살펴보고 있습니다. И мы проходим сейчас четвертый вопрос-ответ о Боге. 우리는 앞으로 소요리문답을 통하여서 하나님의 계획과 하나님의 일에 대하여 살펴볼 것입니다. Но далее мы рассмотрим вопросы о замысле и делах Бога. 그런데 왜 우리는 하나님의 계획과 일에 대하여 살펴보기 전에 먼저 하나님이 어떤 분이신가에 대하여 알아야 할까요? Но прежде изучения плана и дел Бога мы рассмотрим вопрос, какой Он Бог, почему. 그것은 하나님의 속성이 하나님의 계획과 일에 연결되어 있기 때문입니다. Дело в том, что атрибуты Бога неразрывно связаны с Его планами и делами. 하나님의 속성이 선하시고 완전하심으로 하나님이 계획하시고 하시는 일도 선하고 완전하십니다. Бог благ и совершенен, поэтому благи и совершенны планы и дела Его. 하나님의 속성이 불변하심으로 그리고 공의로우심으로 그분이 하는 일은 변함이 없고 공의로우십니다. Бог неизменен и справедлив, поэтому и дела Его неизменны и справедливы. 만일 우리가 하나님의 속성을 모른다면 그분의 계획과 일도 모를 수밖에 없습니다. Если мы не знаем качества Бога, то не сможем понять и планов, и дел Его. 또한 우리가 하나님의 속성을 모른다면 그분이 하시는 일을 신뢰할 수가 없습니다. Также, если мы не знаем качеств Бога, то не сможем полагаться всецело на то, что делает Бог. 또한 우리가 하나님을 모른다면 하나님을 올바로 섬길 수도 없고 그래서 결국 구원을 받을 수도 없는 것입니다. И вообще, если мы не знаем Бога, то невозможно верное поклонение Ему и в конце концов получить спасение. 그러므로 먼저 하나님의 속성을 아는 것이 중요합니다. Вот почему очень важно знать и атрибуты Бога. 출애굽기 20장 3절 말씀입니다. Исход 20, 3. «Да не будет у тебя других богов пред лицем моим». Аминь. 여러분, 이 말씀은 10계명의 첫 계명입니다. Друзья, это первая из 10 заповедей. 그런데 이 첫 계명은 다른 모든 계명의 근본입니다. И она является основой всех последующих заповедей. 다시 말씀드려서 다른 모든 계명들은 하나님은 한 분뿐이시다라는 것을 바탕으로 세워진 계명들입니다.
Иными словами, все остальные заповеди сформулированы и утверждены на основании истины Бог един. 출애굽기 20장 4절부터 5절 말씀입니다. Исход 20, 4 по 5. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху, и что на земле внизу, и что ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь, Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до 3-го и 4-го рода, ненавидящих меня. 아멘. 특별히 두 번째 계명은 첫 번째 계명의 의미를 확대하여서 우리에게 그 의미를 더 분명하게 알려주는 것입니다. Особенно вторая заповедь более расширенно раскрывает нам смысл первой заповеди. 하나님은 자신 외에 다른 신들은 너를 위하여 새겨서 만든 우상이라고 말씀하십니다. Бог ясно говорит, не делай себе кумира, ибо только я объект вашего поклонения. 그러므로 우상은 하나님에 대한 잘못된 이미지가 구체화된 것입니다. Следовательно, кумир– это воплощение неверного имиджа или образа Бога. 신명기 4장 24절 말씀입니다. Второзаконие 4, 24. Ибо Господь Бог твой есть огонь поедающий, Бог-ревнитель. Аминь. 여러분, 지금 우리는 한 분뿐이신 하나님을 매우 가볍게 여기는 시대 속에 살고 있습니다. Друзья, мы живем в эпоху легковесного и пренебрежительного отношения к Богу единому. 하나님은 이스라엘 백성들에게 하나님 외에 다른 어떤 우상들을 두지 말라고 말씀하십니다. Бог заповедал израильскому народу не поклоняться созданным кумирам, кроме Бога истинного. 다른 어떤 우상을 조금도 용납하시지 않겠다고 말씀하십니다. И он предупредил, что не потерпит никаких идолов. 그러나 우리가 하나님께 예배하러 나아갈 때 우리는 이런 하나님을 생각하고 두려워하지 않습니다. Но мы сегодня приходим на богослужение, не думая о таком Боге и не испытывая страха Господня. 저는 군대에서 큰 포탄을 쏘는 포병이었습니다. Я в армии был артиллеристом зенитного орудия. 처음 대포에 큰 포탄을 손으로 들어서 넣을 때 얼마나 무섭고 두려웠는지 모릅니다. Вначале было очень страшно, когда поднимаешь руками тяжелый снаряд и загружаешь его. 처음에 대포를 쏘기 전에 저는 수많은 훈련을 받았습니다. До выполнения артиллерийских выстрелов я прошел обучение с многочисленной тренировкой. 그리고 두려워하는 마음으로 조심하고 또 조심하였습니다. Я всегда выполнял эту работу с чувством страха, очень осторожно, с опаской. 그런데 우리의 예배를 돌아보면 우리의 마음속에는 하나님을 두려워함이 전혀 없는 것처럼 보입니다. Но к богослужению, я замечаю, мы относимся без благоговейного страха перед Богом. 하나님은 소멸하는 불이십니다. Ведь наш Бог, да, вот Бог огонь поедающий. 그럼에도 우리는 하나님을 예배할 때 두려움이 없는 것처럼 보입니다. Но несмотря на такое слово Бога, да, вот, мы в богослужении, да, как будто бы, да, действительно равнодушны и не имеем страха абсолютно. 한 분 하나님이신 하나님을 향하여 우리는 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 사랑하는 것이 마땅합니다. Ведь для нас, да, вот, естественно, как Бог заповедал нам, любить Бога единственного всем сердцем, всеми силами и всем разумением. 그러나 그렇지 못한 나의 모습에도 불구하고 우리는 두려움 없이 하나님께 예배를 드리고 있습니다. Но хотя наш образ не соответствует этому требованию, без страха и трепета поклоняемся мы Богу. 우리는 끊임없이 자신을 위하여 신들을 만들려고 합니다. И мы без конца пытаемся делать себе кумира.
그리고 우리는 하나님을 더 안전한 신으로 만들려고 합니다. И желаем видеть в Боге более надежного и безотказного благодетеля. 우리는 하나님을 더 다루기 쉬운 신으로 만들려고 합니다. И пытаемся обращаться с Богом более упрощенно. 우리는 골치 아픈 신보다는 우리 마음에 맞고 숭배하기 쉬운 신을 더 좋아합니다. И нам больше нравится Бог, который не усложняет наше поклонение и входит в наше положение. 그래서 하나님께 예배하러 올 때도 내 마음에 맞는 하나님을 생각하며 옵니다. И таким образом и на богослужение мы приходим к Богу для поклонения так, как нравится нам. 자신을 부인하고 십자가를 지며 하나님께 예배하는 것이 아니라 자신의 마음과 욕심에 맞는 하나님을 생각하며 예배합니다. Вместо того, чтобы, отвергнув себя, взять крест и поклоняться Богу, думаем о своих желаниях и запросах. 이것은 실로 하나님의 백성들에게 있어서 항상 유혹거리였고 실패거리였습니다. Во все периоды такое отношение было для народа Божьего камнем преткновения, соблазном и поражением. 출애굽기 32장 1절부터 4절 말씀입니다. Исход 32, с 1 по 4. Когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался к Аврааму и сказал ему: «Встань и сделай нам Бога, который бы шел перед нами, ибо с этим человеком, с Моисеем, который вывел нас из земли египетской, не знаем, что сделалось». И сказал им Аарон: «Выньте золотые серьги, которые в ушах ваших жен, ваших сыновей и ваших дочерей, и принесите ко мне». И весь народ вынул золотые серьги из ушей своих и принесли к Аарону. Он взял их из рук их и сделал из них витого тельца и отделал его резцом. И сказали они: вот Бог твой Израиль, который вывел тебя из земли египетской. 모세가 산 위에서 계명을 받고 있을 때조차도 그 백성들은 하나님으로부터 돌아섰습니다. Народ же, даже когда Моисей получал заповеди на горе, отвернулся от Бога. 그들은 참을성을 잃어버렸습니다. Они потеряли всякое терпение. 황폐한 광야로 그들을 이끌어낸 분은 과연 어디 계신단 말인가 하고 하나님을 기다리지 못하였습니다. Начали роптать и говорить: где он, который вывел нас из Египта и привел в эту безводную пустыню? 그들은 그들이 필요할 때 불러낼 수 있는 신을 원하였습니다. Они вообще хотели иметь такого Бога, которого можно вызвать по их нужде во всякое время. 그리고 미래를 향한 여행에 실질적인 도움을 줄 수 있는 신을 원하였습니다. И такого Бога, который в их путешествии в будущее оказывал бы практическую помощь по их требованию. 그래서 그들은 다른 신을 형상화해냈습니다. Поэтому сделали себе другое изображение божества. 그들은 자신들의 상상력을 동원해서 금송아지를 만들어냈던 것입니다. И, включив свое воображение, сотворили себе золотого тельца. 그런데 여러분, 그들은 자기들을 구해주는 하나님을 버렸다고 생각하지 않았습니다. Но, друзья, они не считали, да, что вот, отвернулись от Бога, Спасителя своего. 그들은 하나님을 자기들의 기대와 요구에 맞게 자신들의 욕구를 충족시키기 위해 자기들만의 것으로 번영시켰습니다. Они придумали образ Богу, да, только ради удовлетворения своих потребностей, чтобы их Бог оправдал их ожидания и требования. 그들은 하나님을 훨씬 다루기 쉬운 신으로 변형시켰습니다. По их понятию, они изменили всего лишь образ Бога на свое усмотрение. 하나님은 애굽에서 헛된 신들을 섬기는 이스라엘 백성들을 구원하셨습니다. И сделали это для того, чтобы Бог был гораздо доступнее их. А Бог ведь избавил свой народ из египетского рабства. 그래서 이스라엘 백성들로 하여금 헛된 신들을 버리고 참되시고 유일하신 여호와 하나님을 섬기도록 하셨습니다. Чтобы этот народ, да, вот, навсегда оставил этих богов бесполезных и поклонялся лишь только истинному и единому Богу. 이것이 진정한 구원이었습니다.
Именно в этом истинное спасение их. 그런데 그들은 이러한 구원의 하나님을 하찮은 신으로 바꾸어 버렸습니다. Но народ такого Бога спасения превратил в ничтожного Бога. 자신의 욕구에 맞는 신으로 만들고 그 하나님을 섬기려고 하였습니다. И они сотворили себе Бога, исходя из своего потребительского отношения к Нему. 결국 이들은 구원의 의미도 하나님 중심이 아닌 사람 중심으로 바꾸어 버린 것입니다. И таким образом извратили смысл спасения даже, присвоив силу спасения человеку вместо Бога. 여러분, 우리의 문제는 죄입니다. 죄들이 아닙니다. Друзья, наша проблема в грехе первородном, а не во всяких грехах или согрешениях. 우리의 죄는 유일하신 하나님을 거역한 것입니다. Наш грех в том, что мы отвергли единого истинного Бога. 수많은 죄들은 바로 이 죄로부터 시작된 것입니다. И всякие разные виды грехов происходят именно из этого корня. 근본적으로 죄들이 아닙니다. И поэтому не все являются основными грехами. 창세기 3장 4절부터 5절 말씀입니다. Бытие 3, с 4 по 5. И сказал змей жене: нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. 죄의 근본적인 문제는 내 자신이 하나님과 같이 되려는 의도입니다. Итак, основная причина греха в умысле или желании уподобиться Богу. 다시 말씀드려서 내가 중심에 있어야 할 하나님의 자리를 빼앗고 그 자리를 스스로 차지하려는 의도 속에 있습니다. То есть человек посягает на место самого Бога и хочет воцариться на этом месте вместо Бога. 그러므로 우리의 생각과 말과 행위의 형태로 일하는 죄들 속에서는 본질적인 문제, 즉 자기 중심성이 있는 것입니다. Поэтому в согрешениях мыслями, словами и делами кроется основная проблема – это эгоцентризм. 이렇게 자기가 중심이 되려고 하는 마음은 불가피하게 우리를 생명의 하나님으로부터 분리시키고 죽음으로 향하게 합니다. Такое себялюбие неизбежно отдаляет нас от Бога, источника жизни, и ведет к погибели. 그러므로 참된 구원은 예수 그리스도를 통해서 이러한 자기 중심성에서 벗어나게 하는 것입니다. Поэтому наше истинное спасение – это избавление от эгоцентризма через Иисуса Христа. 오직 유일하신 하나님이 우리의 생명이시라는 것을 알고 그분을 경외하는 것입니다. И в том, чтобы почитать Бога, будучи уверенными в том, что это единственный Бог, это есть жизнь наша. 소일문답 5 질문 하나님은 한 분밖에 또 다른 하나님이 계신가? Вопрос 5 малого катехизиса. Есть ли другие боги, кроме единого Бога? 그 답은 하나님은 오직 한 분뿐이시니 그는 참되시며 살아계신 하나님이시다. Ответ. Бог един, поэтому истинный и живой Бог. Аминь. 아멘. 여러분, 우리는 지금 유일하신 하나님을 향한 경외감이 사라진 시대 속에 살고 있습니다. Друзья, в современном мире, в котором мы сейчас живем, благоговейный страх перед Богом постепенно исчезает. 사람은 자기 생각을 중심으로 놓고 모든 것을 이해하려고 합니다. И человек пытается понять или подойти ко всему во главе своей мысли. 자기 생각이 신이 되어버린 시대입니다. Это такое время, когда человеческая мысль стала просто Богом. 성도인 우리들도
이러한 이해 방식에 매우 익숙해져 있는 상태입니다. И для верующих тоже такой образ мышления стал привычным и нормальным. 그래서 우리도 모르게 유일하신 하나님을 버리고 사람이 새긴 우상을 섬기는 일들을 하고 있는 것입니다. Поэтому даже сами того не замечая, отступаем от Бога, увлекаясь боготворением кумиров, созданных людьми. 네, 다시 말씀드리면 자기 생각을 신으로 섬기고 있다는 것입니다. Иными словами, свои мысли всегда превыше всего, и они почитают как Бога. 성경은 우리 몸을 하나님이 기뻐하시는 산 제물로 드리는 영적 예배를 드리라고 증거합니다. Библия призывает нас к духовному поклонению словами «Представьте тела ваши в жертву живую, святую и угодную Богу». 그리고 그 영적 예배가 무엇인지 다시 설명합니다. И поясняет, в чем заключается это духовное поклонение. 로마서 12장 2절 말씀입니다. Римлянам 12, 2. «И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». 아멘. 아멘. 그러므로 여러분, 우리는 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여서 유일하신 하나님을 섬긴다는 것이 무엇인지 잘 알아야 합니다. Поэтому, друзья, нам следует хорошо знать и понимать, что значит для нас служить Господу Богу всем сердцем, всей душою и всем разумением своим. 그래야 수많은 신들을 섬기고 있는 이 세대를 본받지 않을 수 있는 것입니다. Вот только тогда не сообразуемся с этим миром, увлекающимся разными идолами. 하나님의 중심이 아닌 사람의 생각이 중심으로 살아가는 이 세대를 본받지 않을 수 있는 것입니다. И сможем уберечься от сообразования с этим миром, который живет не во главе с Богом, а во главе человеческих идей. 바라기는 우리 모두가 유일하시고 참되시며 살아계신 하나님을 올바로 섬길 수 있기를 소망합니다. Желаю всем нам поклоняться единственному истинному и живому Богу надлежащим образом. Аминь. 아멘. 기도하시겠습니다. Молитва. 하나님 아버지, 우리 하나님은 오직 한 분뿐이신 하나님인 줄 믿습니다. Отче наш Небесный, мы знаем ясно, что Ты един. 주님도 한 분이시고 보내신 성령님도 한 분인 줄 믿습니다. И Господь наш един. И Святой Дух тоже един. Мы верим в это. 우리가 주 안에서 하나 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Господи, благослови нас, чтобы мы всегда стремились к единству во Христе. 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 우리 하나님을 섬길 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, чтобы мы могли служить и поклоняться Тебе всем сердцем своим, всей душою своей и всеми силами своими. 사람의 생각이 아니라 오직 한 분뿐이신 하나님을 경외하는 마음으로 섬기게 하여 주시옵소서. Служить Тебе, единому Богу, не человеческими мыслями, а благоговейным страхом, как Ты ожидаешь от нас. 영생은 유일하신 하나님과 그가 보내신 예수 그리스도를 아는 것인 줄 믿습니다. Жизнь вечная – это глубокое познание нашего Господа Бога, единственного и вечно живого. 우리에게 하나님의 영원한 생명이 충만하게 하여 주시옵소서. Господи, преисполни нас уже Духом Божьим, вечным Духом. 감사하며 예수님의 이름으로 기도합니다. Мы молимся с благодарностью во имя Иисуса Христа. 아멘.